Вот у нас интересный такой эксперимент. Хотим из двух блоков собрать один. Этот блок у нас с рабочим компрессором на 22-м фреоне, но он без трехходового крана. Это значит, что он не работает на тепло. Этот блок с сгоревшим компрессором. Тут вот такое вот у нас произошло. Авария после техника, который обслуживал кондиционер. Не знаем, что он сделал, но просто провода вот отгорели от компрессора. Компрессору хана, естественно. Мы хотим сейчас попробовать перепаять компрессор из этого блока в тот. И попытаться их оживить, этого Франкенштейна.